Мероприятия республиканского масштаба проходят не только в крупных городах Чувашии. Уже традиционным становится турнир по волейболу, проводимый в небольшом населенном пункте Алгазино, что в Урнарском районе. На построении команд с приветственными словами выступили директор Канашской студии телевидения Владимир Тимофеев и глава Алгазинского сельского поселения Игорь Иванов. Этот турнир у нас традиционный, мы проводим его уже 7-й год подряд. Начали в 2014 году, первый раз провели, тогда участвовало 4 местные команды. Сейчас в этом году заявились 10 команд с разных районов, по всей республике. Поэтому турнир как процветает. Вместе с расширением географии проведения турнира, а он, напомню, к тому же проводится и в спортивном зале Калининской школы-интернат, растет уровень и количество команд, участвующих в турнире. К примеру, в этом году 10, среди которых представители Маргаушского, Вурнарского, Чебоксарского районов. Групповые этапы по 5 команд. Приехали команды из Чебоксара, приехали команды из Маргауш, приехали команды из Чебоксарского района, из Скала, Медпласт, Маргауш и Скала, Чебоксарский район. Здесь свои местные, то есть относящиеся к Урнарскому району команды, 3-4 команды. И схватки на площадке получились действительно интересными. Партии в матчах порой доходили до тайм-брейков. Это говорит о хорошем уровне подготовки участников, среди которых есть и чемпион Европы среди молодежи. Мостов Дмитрий, Медпласт, команда Медпласт, он является среди молодежи чемпиона Европы. Также он здесь сегодня, так как у него все совпало с отпусками, и поэтому мы рады его видеть здесь. Дети смотрят на него, берут с него пример, как нужно двигаться, как нужно играть, техника волейбола. То есть все получают здесь удовольствие. Приехали сегодняшним днем время здорового образа жизни, через 23 февраля, все мужские команды. В общем, в таком раскладе проходит турнир. Без сомнения, подобные мероприятия служат своеобразным маяком, говорящим о наличии жизни на селе. Кроме непосредственного участия в игре, мероприятия посетили и многочисленные зрители, болельщики, изо всех сил поддерживающие своих земляков. Такие турниры на селе, они необходимы для того, чтобы популяризировать волейбол и вовлекать все больше молодежи в игры. Все же атмосфера праздника 23 февраля присутствовала на площадке. Именно она скрашивала горечь от поражений и увеличивала вкус победы. Мы всегда рады приветствовать спортсменов, волейболистов в стенах нашей школы. И, пользуясь случаем, хочу поздравить всех мужчин с Днем Защитника Отечества, пожелать всем крепкого здоровья, успехов и благополучия. По результатам турнира хозяева в упорной борьбе заняли 3-е место, а кубок заслуженно увезла в Маргауши команда «Металлпласт», в финале одолевшая одну из самых сплоченных команд «Скала», что из Чебоксарского района. Антоний Николаев, «Вокруг нас».